Да? И делали подготовку оружия к холостой работе. То есть что мы делали? Вынимали, да, магазин, проверяли отсутствие патронов в патроннике, то есть все эти моменты. Хорошо. Что было перед занятием по... Что было первым моментом в занятии по огневой подготовке? Вытащить магазин. Нет, самый первый момент, о чем я рассказывал. Палец не на курке. Правила безопасности. Не направлять на людей. Да, первое, давайте вспомним эти самые важные правила безопасности. Первое, мы не направляем оружие в сторону людей. Людей никогда, да. Держим либо вниз, либо вверх пистолет. Да.